Доброго дня. Расскажите что у вас. А вот там у нас мальчики рассказывает рассказываются, любитель, Рассказывают. Так, Покажите нам хлопчика. Да. А что что мы, в прямому... про мы в прямом эфире и мы хотим узнать, что за техника. Дуже... Это трицикл Геркулес, новинка с 2015 года. Мы сами находимся в городе Одессе. Геркулес торговая марка. Для Для перевозки малогабаритных не тяжелых грузов. Да? Да, это реально помощник. Эта техника не замедит э, грузовую технику, да, но это вспомогательный транспорт. Ну, душе конструкция. Я что за конструкцию, так, два словах. Идем, тем расскажу. Вот эти трициклы модификации, э, они способны перевозить до тонны груза. Э, вот этот трицикл, он может перевозить э, до полутонны груза. Трицикл, трициклы. Трициклы, да. Так на бензине, на бензине. Есть техника, вот если вы возбродите, вот бирюзовые два, это электрические, они ездят на электричестве. Они перевозят до там, 400 килограмм. Ну, смотрите, в странах, в странах Азии это популярный транспорт. В Украину мы это завезли в 2015 году. Это новинка в Украине. Мы первые это привезли, поэтому я смотрю, 121 тысяча гривен Коштует такой транспорт Это 121 Вот эта модель стоит 130 тысяч гривен Отличительная особенность У них самосвальный тип здесь Здесь самосвала нет Сколько он споживает В смешанный цикл 4-5 литров Это не Это значительно меньше, чем вонтажный Да, плюс здесь простота в обслуживании Здесь мотоциклетный двигатель стоит Поэтому все очень просто То це мотоцикл і прицеп. Да? Да. Зрозуміло, дякую. Дуже Всего цікаво. До Добре. А ось можна придбати транспорт за 51 тисячу 800 гривень. Але мені здається, що в ньому трішки холодно взимку. Але для літа, щоб, наприклад, возити морозиво, я думаю, що це саме те, що потрібно.